красивее, она такая улыбчивая, жизнерадостная. Старый потертый чемодан. Да, он качественный, но он стертый к чертовой матери, толку с него. Стоит всегда ровно, как будто на пневме. И никакого скрипа я не услышала здесь. Это несравненным аргументом для проведения акробатических занятий на задних сиденьях вашего автомобиля. Жор масла большой. А по ценам низ это 5. Приветствую вас. Сегодня у нас праздник таких вагодрочеров, как и я. Речь идет об Audi A4 B7 поколения. 15-летний автомобиль, который по-прежнему является актуальным, несмотря на свой немолодой возраст. И выглядит он не менее актуальным, что самый главный плюс этой машины. По сути, эта машина это рестайл Audi A4 в кузове B6, которая у нас была. Я про нее рассказывал, там фанатская B6. Очень интересно, кому интересно, ссылки в описании. Это видео я хочу начать немного нестандартно, с салона именно, потому что салон самое главное в этой машине. Почему? А потому что здесь все то же самое в этом салоне. Это B6 Audi A4. Ну, не сказать, что здесь все плохо. У нас была B6, мне там понравилось. Ну, там кожаный салон, там на топе автомобиль был. Цветная мультимедиа там была. Здесь у нас вот черно-белая, ну, красная именно, к сожалению. А так, все прекрасно. Единственное, что преимущество B7 перед B6, что вот эти все кнопки, все идеальные. У машины 300 с лишним тысяч пробега, ничего не затерто, потому что так отвратительно мерзко выглядит. В А3 я снимал, я там рассказывал про это покрытие, там около 200 тысяч, о, здесь ничего не видно. Вот. Off включить, вот направление потока воздуха, ну, что чаще вы нажимаете, то стирается. Вот. Добавить, убавить температуру на климат-контроле на главном меню. Все это белые точки, везде все это затерто. Это, ну, сразу садишься, сиденье класс, все, качественный материал, шумоизоляция, все, подгонка классно, ни скрипа, ни сверчка, а это все нахрен стерто. И уже, блин, особенно вот управление фарами, светом, оптикой вернее, тоже все, полностью все белое, все будет затерто. И смотришь уже, ну, невозможно, отвратительно. Здесь этой проблемы нет. И это сразу плюс 5 баллов к этому. Сразу пятерка с плюсом, потому что это сразу свежий салон теряет. Когда вот это все затерто, сразу, ну, ощущение поношенной вещи просто. Старый потертый чемодан. Да, он качественный, но он стертый к чертовой матери. Толку с него уже перешивать надо. Так и там все надо менять. А здесь же этого нету. Так, по сиденьям не скажешь, что 300 с лишним тысяч они поездили. Да, уже начинается где-то затирание, особенно подлокотники. Кнопки подлокотника эти ломаются. С заслонками проблемы. Ну, в B6 тоже с заслонками эти проблемы. По шумоизоляции кто-то говорит, что касается бензина, что шумка чуть получше, чем в B6. У некоторых все наоборот. Кто-то говорит на уровне. То есть нужно брать шумомер. 2 стоковых автомобиля, полностью стоковых, и мерить, если уже так дотошно подходить. По нормальному, по большому счету, здесь дизель я слышу на ваговском уровне, короче говоря. Единственное, что лучше перед Volkswagen, перед Шкодами, это, конечно, качество отделки салона, более качественные материалы здесь применены, это действительно так. Сейчас можно спорить насчет современных автомобилей, что пластик один и тот же, просто форма там дверных ручек, всего остального, форма другая, качество материалов одинаковое. Здесь же действительно чувствуется, что материалы качественнее, чем там Volkswagen у Шкоды. Руль, конечно, затирается, его уже можно перешивать, но для такого своего пробега он выглядит тоже достаточно неплохо. Что, 15-летний ваговский салон в идеальном состоянии. Да, где-то будет скрипеть подлокотник, потому что кнопки ломаются, опирается. То есть, особенно когда опирается человек свыше 100 кг, да, где-то скрип вы увидите от подлокотника. В целом, все будет замечательно. И насчет аудиосистемы. Здесь она кассетная, стоковая, да, но в плане качества звука я все равно считаю лучше оставлять заводской, потому что она лучше звучит, чем заводская аудиосистема с китайским мафоном каким-нибудь дешевым, купленным на Алике, как обычно, блин. Либо покупать другие колонки, другую башку музыки, тоже получится порнография. Но в этой магнитоле преимущество то, что есть блок
И можно вывести и AUX, и USB вход. Здесь также и сделано. Вот флешка здесь подключена. Ну, в принципе, то же самое было на A8D2. Там тоже вывели разъем под флешку, под AUX. То есть это не проблема, это сделано, и она отвечает современным стандартным требованиям. Особенно главное, она отвечает качеству звука, что действительно музыка звучит, как она должна звучать с завода. Нету монотонности, то есть рок там и более мелодичная музыка в своих диапазонах работает. То есть рок больше басистости, нету одинаково, что там рок, рэп, там либо что-нибудь более мелодичное, танцевальное, диско звучит на одном уровне. Каждый, свой звуковой диапазон. До переднего сиденья еще место трохи есть, но, конечно, более рослому пассажиру будет тесновато, но здесь не так тесно будет, как в BMW пятерке сзади. Если по большому счету недостаток, это весла задние. Хотелось бы уже электростеклоподъемники, но не суть. Диван достаточно мягкий. В подлокотнике есть ниша для аптечки, но нету подстаканников, что плохо. И нету ниши для перевозки дальномеров-то в этом тоннеле центрального сидения. Но в целом преимущество универсала, конечно, многие будут кричать, что универсал сарай, нужен седан. Преимущество универсала то, что потолок идет дальше ровно в багажное отделение. И нету здесь закруглений, как у седана. И у вас потолок не расчесывает под ежа, особенно если у вас пышная прическа, особенно у девушек. И преимущество, конечно, так для понта, это заводская шторка, которая отделяет пассажирский багажный отсек. Первое, что всегда бросается в глаза, это, конечно же, внешность машины. Внешность здесь первое, что подверглось изменению. Также, разумеется, фары, задние фонари просто топчик, они... Короче, не хочу сказать, что в B6 плохие, но эти очень хороши, на мой взгляд. И в сравнении с B6, конечно, стоковой, если поставить здесь стоковую B6, то эта машина на голову выше ее по внешнему виду. Здесь самый главный трюк, который вышел от Audi A6 C6 и A4 B7, это первых два автомобиля, которые вышли уже в новом экстерьере. Это широкая решетка радиатора. Это самый главный плюс внешности этих машин, и они этим кассу и делали, потому что Audi до сих пор эту тенденцию и сохраняет. У BMW шире раскрываются ноздри, у Audi шире открывается рот. Но в сравнении с A6 C6, A4 B7 выглядит, немного современнее, новее. Я не знаю почему, мне кажется, что это в фарах, потому что фары вот эти закругленные, сам дизайн фар тоже достаточно современно выглядит, потому что A6 C6 они прямые были. Да, потом на рестайлинге они добавили диодную полосу снизу, но тем не менее фары были прямые, здесь уже закругленные. И на B8 также такого же дизайна были фары закругленные. Но в сравнении с B8, B7 выглядит красивее, она такая улыбчивая, жизнерадостная. А B8 она, да, уже современнее выглядит с точки зрения экстерьера, дизайна, внешности, но такая, как будто обидчиво такая надулась. Обидчивая такая внешность надута. В рестайле уже тоже там внешность изменили. И в рестайлинговая B8 больше на B7 смахивает. Сегодня мы не одни. Вот ГАИ уже здесь, все нормально. Ну что, по ходу. Да, слышно дизельный двигатель. Но, ребят, скажу так. Уже многие могут докопаться к шумоизоляции. По шумоизоляции, что касается вот 1.9 дизель, вот это дизель 1.9, что многие путают. 130-сильный, который был на Passat'ах 5-х, на B6, А4, вот эти 130-сильные дизеля, это, скажем так, первые дизеля серии EA188. Это уже конструктивно чуть другой дизель. Ну что по движкам? У нас 1.9 BRB. Внешне он один в один просто с таким же, который был 130-сильный на Audi A4, B6, Audi A3, но все равно некоторые технические моменты есть отличия у него. По большому счету это один и тот же мотор, 115-сильный. Но вот преимущество Audi все-таки 115 лошадиных сил при 4000 оборотов и 285 крутящего с 1900 оборотов. Все же лучше, чем на B6 250, потому что это чувствуется. И эта машина 11,5 секунд едет до 100. Поэтому это уже, скажем так, минимальная разумная черта. 79,5 поршень, ход 95,5, степень сжатия 18. И
ГРМ ременной, ну все стандартно, все по-ваговски. Тот же самый двигатель, здесь не надо затягивать слишком время, чтобы обо всем этом еще раз повторяться. Единственное, что износ распредвала от плохого масла, редкой его замены, это как кому как повезет. Порог это 300 тысяч километров, плюс-минус. Крепление форсунок, так как разбалтывается и топливо в масло попадает. И на первых двигателях были все же косяки с первых лет производства с вкладышами. Но это в основном больше касается 105-сильных версий. С этими, как правило, это не затронуто. Но, может, там теоретически 4-5 год это такое встречалось. Поэтому желательно, да, 6-го года, как этот автомобиль уже сказать, это, по сути дела, уже 7-й. В принципе, да, эти двигатели, они одинаковые, по сути своей. Никаких таких серьезных изменений нету, но некоторые изменения есть. Вот, и конструктивные некоторые недочеты. Ну, минимальные изменения есть, да. Но и вот люди, заядлые на отзывах, которые вот были 1.9 такое, это, говорят, что это все же немного громче работает. Но не критично, нет такого, там, с ума не схожу. Все равно, по ходу, что радует, конечно же, подвеска. Очень хорошо выглядит, он стоит всегда ровно, как будто на пневме. И это благодаря тому, что здесь многорычажка. Спереди, сзади многорычажка. Здесь суммарно 16 рычагов. А что ожидать от премиального сегмента? По-любому многорычажка, но преимущество того, что она не жесткая, достаточно мягкая. Нету пневмы, которая разденет ваш кошелек, вернее вас, опустошив ваш кошелек. И загружая автомобиль, не сильно заметно, что он пригружен. Внешность внешностью, но платформа осталась та же. Платформа PL46, та же самая, что B6 Audi. И на этой платформе, но уже PQ46, вышел B6 Passat. Про него я рассказывал, есть на канале, много чего про него есть. Единственное, L это продольное расположение двигателя, PQ это поперечное. И на B6 PQ46 уже вышла модернизированная платформа, колесная колея вот чуть шире была, колесная база увеличилась на 6 сантиметров, потом на Супербе, вот Супер тоже был на канале, еще увеличили на 5 сантиметров, то есть машина стала еще длиннее, что, конечно, является несравненным аргументом для проведения акробатических занятий на задних сиденьях вашего автомобиля. Это понятно. Но сама платформа зашла на долгие годы и оставалась популярной. Потом B7 вышел на этой же платформе, вплоть до 2004 года оставался. То есть более 10 лет платформа пользовалась спросом и не покидала свои позиции. Машина стоит ровно, идеально, как будто на пневме. Но и она не жесткая. Вот 16 рычагов делают свое дело. Она стоит ровно, четко. Вот сейчас у нас не особо хорошая дорога, уже повыбивала за зиму. Ямы есть, сейчас объезжал, неровности. Но все равно так не жестко, нормально она отрабатывает. Конечно, можно еще с амортизаторами, с пружинами поиграться. И она еще будет мягче. Можно заморочиться, там помягче пружины поставить, особенно если вы груз не возите, там в пятером на машине не ездите, можно еще более мягкие пружины поставить. Вот. И, конечно, преимущество, что сзади нету балки, задняя часть не скачет. Ну и хорошая маневренность, машина лучше ляжет в поворот. И все-таки вот мой B6, да, вот спереди пожестче. Все равно Макферсон есть Макферсон, здесь уже рычаги, здесь уже поприятнее, помягче, покомфортнее машина идет. А так, что сказать? Audi A4, все хорошо, все сделано, все нормально по салону. 300 с лишним тысяч этих пробега я вообще не вижу. Вот чем хороши эти салоны Audi. Здесь вот была пара ям, я не знаю, будет слышно на камере или нет, что, ну, колесо проехало по ней. И никакого скрипа я не услышал здесь. Там тоже было пара ям, я сейчас их поймал. То есть качество салона отделки это хороший аргумент и на достаточно хорошем уровне, потому что в новых автомобилях все это начинает дребезжать гораздо быстрее. Здесь все равно подгонка материалов, но, как принято говорить, раньше было лучше, раньше умели делать все. Ну да, тем не менее, смех смехом, шутки шутками, но действительно это так оно и есть. Все красиво, хорошо. И сейчас еду на торпеду, смотрю на интерьер салона. Не так все равно старчески выглядит, как у Мерседеса. Я ничего против Мерседеса не имею, но все равно не так по-пенсионерски, как там. Все равно еще, да, понятно, что этому 15 лет. Уже подсознательно понимаешь, что это когда-то давно было. Но еще не так плохо это все выглядит.
По дизелям был еще 2-литровый дизель, наиболее часто встречающийся, 2.5, 2.7, 3.0. По 2-литровому шестигранник привода масляного насоса, но по большому счету он ходит около 500 тысяч километров при нормальном обслуживании, потому что многие все равно разбирали двигатель, снимали шестигранники, пробеги по 450-500 тысяч километров. Да, уже его нужно менять, но он уже наездил немало, то есть свой ресурс 300 и более тысяч он отходил. Это все тоже более единичные случаи. Но если дешевое масло и замена в 15 тысяч, да, он потребует раньше своей замены. То есть уже сейчас, когда были новые автомобили, это была спорная ситуация. А уже сейчас, покупая такой автомобиль, сразу нужно гнать, разбирать, смотреть на его состояние. Замена требуется или вы еще поездите, как говорится, да. Но ЕГР сажевый и опять же крепление форсунок. Тоже попадание топлива в масло. Те же самые проблемы, по сути дела. 2.5 лучше обошел бы. Да, я на А6-С5 рассказывал, что и там был такой двигатель уже с индексом B, а не А. Там уже 2 масляных насоса, уже не хавает распредвалы. Но все равно КПД двигателя не так сильно высокое, но расход топлива достаточно высокий. 2.7, 3.0, чтобы не затягивать время и не отнимать его у вас. Про 2.7, кому интересно, я рассказывал на А5 Audi 2.7 V6. Про 3-литровый дизель я рассказывал на А6 C6, А8 D3, Audi Q7 серии EA896. По сути, 2.7 3.0 один тоже двигатель, просто уменьшен ход поршня. Поэтому в этом и отличие есть. Ну и самое интересное, это бензин 1.6, атмосферник, хорош, просто надежен, дешев, экономичен, но для такой телеги 1,5-тонной слабоват и маловат. Но он больше подходит для BC класса, но не Audi A4, не автомобили D-класса, которые уже весят немало. Но для медленного экономичного водителя она подойдет, конечно, особенно возрастного. 1.8 турбо, 2.0 TFSI. Был еще двигатель 3.2 FSI непосредственно впрыск, 4.2 были на S4, RS4, я на них останавливаться не буду. Про 2.0 TFSI я рассказывал на Audi A6 C6 также. В основном много всяких недочетов, да, там помпа мало ходит, катушки, все. Но самые главные недостатки — это растяжение цепи. Опять же, меняется вместе с помпой и ресурс помпы небольшой. Жор масла большой. И толкатель ТНВД изнашивается, и тоже бензин в масло попадает. Поэтому 3 главных аргумента серьезных, на которых уже надо рассчитывать, и которые вам по-любому головную боль создадут. Этого и вам достаточно уже будет. Потому что, но опять же, для многих это не недостаток. Если вы сами перебираете двигатель, вот как на Супербе втором, я снимал второй Супер, там 1.8, я 3 восьмерки второго поколения, Gen 3 модификации, там владелец поменял кольца, прокладки полностью обслужил, DSG перебрал. Но это не проблема, и это не недостаток, он радуется этому двигателю, он хорош, но хвалит и DSG он не боится, поэтому это тоже относительно. Если вы живете в большом миллионнике городе, у вас сломалось, вы едете к официалам, то для вас это головная боль, унижение, и вы будете проклинать эту машину, все, что с ней связано. Если в провинции у вас есть знакомые, которые занимаются ремонтом, вы можете поршневую поменять, цепь заменить, толкатель, что-то обслужить, ездить тоже двигатель неплохо получается. То есть все это весьма относительно, зависит от бюджета и состояния конкретной машины. По 3.2 FSI алюминиевые блоки, задиры в цилиндрах, масложоры. От плохого топлива забивается форс и начинается переливать. Повышается температура в цилиндрах и, соответственно, выше износ. А блоки алюминиевые, не ремонтопригодные. По 1.8 турбо не стоит забывать про сам блок чугунный. Мотор хорош, с поршневой, как правило, масложоры возникают условные, но не такие уже массовые, что там литрами жрет на 10 тысяч километров, что масло прям менять не надо, постоянно вы его доливаете. Но опять же, там нет цепи, там ремень в приводе ГРМ, но есть цепь на распредвалах и гидронатяжитель цепи, поэтому тоже не стоит забывать, потому что гидронатяжитель изнашивается, цепь растягивается, начинает болтаться на шестернях, начинает слизывать шестерни, вам нужно распредвалы менять, этим забивать. Также не стоит забывать, что есть уплотнительное кольцо на маслоохладителе, и через него сочится масло. Масло может вытекать, его нужно менять. Ну и опять же, косяки по катушке, свечи, там клапанные крышки подтекают, такие уже бензиновые проблемы, стандартные опоры, двигатель, как и у всех по большому счету. Вот 2-литровая, самая массовая в продаже. Был еще 2.0 Atmo.
Я, по-моему, тоже на B6 его упоминал. Не сказать, что это спасение в сравнении с 2.0 TFSI. Тоже огромный жор масла. Тоже там от большого расхода масла тоже масло попадает на свечи, пропуски по зажиганию. Тоже течи. Вентиляция картера забивается. Бывало, что рвались патрубки. Не у всех поголовно, но такое встречалось. То есть, по большому счету, тоже не спасение. И я бы брал такой автомобиль либо с 1.9, либо 2.0 дизелем, либо 1.8 турбо. 2.0 дизель и 1.8 турбо. 1.8 турбо там тоже в 300 сил можно чиповать, и 2.0. Ну, все эти двигатели можно раскачать, нормально надуть, снять с них мощности. Да, конечно, они будут не такие более сбалансированы, как 3-литровый. Вот на 6.6 был 3-литровый чипованный, там мощности это незаметно. Двигатель более сбалансирован, меньше нагрузки на каждый котел. И это незаметно. Здесь, конечно же, нотки корчеватости будут выше. По автоматам здесь устанавливались на полноприводных версиях. Полный привод здесь хорош, надежен, знакомый надежный Торсон. Автомат, конечно, на полном приводе Tiptronic тоже потребует внимания, потому что уже пробеги немалые. Когда он новый стоит на новом автомобиле в салоне, он надежен, замечателен и будет ходить долгие годы верой и правдой, и долгие сотни тысяч километров. Здесь, уже когда вы покупаете БУ неизвестно в каком состоянии, и 1500-2000 долларов в кармане нужно держать на его ремонт. И как обычно, это происходит неожиданно для вас. На переднем приводе мультитроник, который я желал обойти лучше его, потому что 300-400 тысяч километров всех машин пробеги, а он ходит 200-250, если он там его подшаманили, подделали, и он сейчас работает, не факт, что он будет работать через неделю. Ломается он всегда неожиданно и неприятно. Потом эти все движения, потому что ремонт большой гарантии не даст, нужно заменять, а заменить его с разборки, контрактной найти, это большая проблема. Машина будет стоять, по большому счету, нужно смотреть правде в глаза. И 5-6 ступенчатой механики. Рассчитывайте на замену сцепления когда-нибудь, все равно это понадобится. И желательно от масла я все равно раз 50 тысяч поменял бы. И почему такая машина актуальна? Потому что, во-первых, за счет своей премиальной марки Audi, BMW либо Mercedes. Это в любом случае даже не фанат купит такую машину. Ну, кто будет покупать? Фанаты-поклонники в первую очередь. А в вторую очередь это люди, которые думают, что премиальный автомобиль добавляет статус. А пофиг, что ему 15 лет, но это особенно в провинции больше ценится. Зато вы уже, мол, статусом повыше, вы уже жизнь эту прошли, знаете все нюансы, там вас помотало и так далее. И люди думают, что автомобиль премиальной марки статуса поднимает. Но многих все равно люди оценивают по автомобилю. Ну и, конечно же, это ребята, которые тоже опираются на премиальный сегмент, но чтобы цеплять особ противоположного пола. И, конечно, аргумент в этом есть, и своя философия и логика в покупке такой машины. Но самое главное, не лохануться с конфигурацией и думать уже головой при выборе 15-летнего немца. Но задняя часть выглядит гораздо современнее B6. Не сказать, что в B6 все так плохо, там, либо уродливо, ни в коем случае нет. Но там тоже был свой стиль, там белое, но они все равно продленные фары. Такой интерьер, дизайн фонарей мне нравится гораздо больше. По багажнику единственное возникает проблема по подсветке номера. Контакты отгнивают, отпадают, то подсветка номера не всегда работает. По багажнику та же самая B6. Для сабвуфера и пары сумок место всегда найдется. Особо ничего нового в салоне, тем более в багажнике, и не появилось. Любуясь машиной, не надо забывать, сколько она стоит и на какую сумму нужно рассчитывать. А именно, продавалось у нас очень много автомобилей, порядка 100. Но сразу 2-литровых дизелей было 15 штук с 2-литровыми дизелями. А по ценам низ это 5700. 5700, по-моему, 2004 год, самая первая машина. С 2.5 дизелем V6. 5700. Дальше было 5900. 1.6 инжектор. Дальше было 6300. 2.0 бензин, уже TFSI, скорее всего. Самые дорогие это 8700, 8800, 8900, 9500. Это все 1.9, 2.0 дизеля. И одна стояла тоже черный, тоже седан, по-моему, 2007 год. Ну, попробуйте угадать. 1.9 дизель, седан, 2007 год, да, на литье, так машина уже красивая. Ну, как думаете?
12 штук, 12 тысяч долларов человек попросил. Ну, я могу пожелать ему удачи в продаже, конечно, но я сомневаюсь, что за такие деньги. Конечно, если автомобиль фанатский, то все, но спорный вопрос. Иногда дешевле все равно купить машину подешевле и довести ее до ума. Самое главное, чтобы по кузову, по силовым агрегатам все было достаточно нормальном состоянии. Салон можно перешить, обслужить двигатель, либо контрактный заказать. Но с контрактным это уже вопрос, это больше касается 2.0 ТФСАев, а не дизелей. Но, в принципе, можно купить дешевле и довести до более лучшего состояния за эти деньги, если у вас есть возможность. Потому что, покупая такие машины, люди, которые живут там в городах-миллионниках, у них нету там разбора, как принято в провинции, в основном гоняют на официальные дилеры, то в целом бэушную машину нет смысла покупать. Она на обслуживании вам хорошо коленца выкинет, потому что, ну, все равно невыгодно будет его обслуживать. Это будет слишком дорого. Хотя официалы вроде не так уже цены и гнут, как многие из СТО. Вот. Но если у вас есть возможность купить машину, довести до ума, то многие тоже проблемы, особенно с двигателями, для вас испаряются, особенно если вы сами можете двигатели ремонтировать. В 3000 кладет хорошо, разгоняется на уровне, как и должно быть. В преимущество перед B6. Вот, если так брать, ее конкурента будет B6 с таким двигателем. У нее чуть больше крутяшки, больше мощности, соответственно, немного быстрее. И машина легче на 50 килограмм. Поэтому... Ну, Audi, да, должен Volkswagen превосходить. Вот, сейчас специально ехал в Мель, вот яма. Никакого скрипа, ни сверчка, ничего такого нет. Потому что вот на Шкоды многие хаят, тут Кодиак я снимал, Октахи, вот многие жалуются, все равно дверные карты начинают дребезжать со временем. Да, достаточно быстро, уже на более новых автомобилях. Здесь, вот я сейчас специально через ямы проехал, ничего не скрип, ничего не играет. Вот яма. Опять же. Все тихо. И, конечно, это... С точки зрения качества материалов, Audi, конечно, это аргумент. Вот, сейчас ямы были, опять же, по ходовой. Не было подпрыгивания, не было удара. Она хорошо прошла через эти ямы. Кто сейчас будет смеяться, а потом ты на СТО заплатишь за этот комфорт. На СТО заплатишь, когда будешь все менять, да, но она не сыпучая, эта подвеска. Новая ходовая ходила по 120, по 150 тысяч километров. И подвеска разбивается не вся, так же, как у меня на моей машине. Там нижние рычаги, в них, если ты сайлентблоки вовремя это уследить, пару сайлентблоков рычага поменяли, ездите дальше, то всю подвеску полностью потрошить вам не придется. И она ходит достаточно долго. Ну, простой, хороший мотор, машина едет нормально. 285 крутяшки уже, в принципе, тоже неплохо. В B6 вот они тоже были 285 на 5-ступенчатых, 130-сильных версиях, 285 на 6-ступенчатых было 310. Вот, то есть, в принципе, по динамике здесь ничего не потеряли. Все так же. Разгоняется машина хорошо, передачи четко переключаются. Вот механика ваговская вообще идеальная просто. До 70-80 машина берет очень быстро, четко, без всяких проблем. Ну, конечно, самое главное в машине — это состояние. Вот сейчас еду, я, руль не держу, он сам ровно стоит, машина прямо едет. Все поменено, все сделано. То есть, ну, если такую машину найдете, это вам подарок. Тем более, сколько они сейчас стоят. За 7,5 тысяч можно найти хороший автомобиль дизельный, ездить, горе не знать, и все нормально. Потому что сколько сейчас новые машины стоят, это просто караул. И опять же, более плохой пластик у вас, ну, отвращение, за что вы платите, по большому счету, да. Вот, 4-ка в наших краях, а не 15-ка. Но все равно может желание загадывать, они очень редкие у нас. Вот, поэтому все равно... Несмотря на то, что уже 15 лет, эти 15 лет ни в салоне, особенно и внешне, не чувствуются. Вовремя обслужен двигатель, все узлы, агрегаты. Машина по-любому еще наездит. И не 100 тысяч километров. Вот и благодаря 16 рычагам она хорошо ложится в поворотах. Тормозилось тоже хорошо, но биения тормозов нету. Ну, автомобиль обслужен, что здесь говорить. В сравнении с B6
то же самое. Потому что платформа та же, это рестайлинг B6. B6 у нас была. Но та B6 у нас была пожестче, потому что она была занижена, там тюнячий, там фанатский автомобиль, чипована, да. Вот здесь стоковая B6. Все. Ну что в итоге? Как я уже сказал, я бы брал либо 1.9, либо 2.0 дизель, либо 1.8 турбо. 1.6 атмосферник слабоват для нее будет. А S4 и RS4, 4.2 ихними, это абсолютно уже другие автомобили. С А4 там уже мало. Это уже другая машина, другая философия, другое обслуживание, все другое. Начиная от стоимости, содержания, заканчивая философией и логикой самого автомобиля. Цели его постройки. Все равно 2.7 и 3.0 дизеля, они хорошие двигатели, вопросов нет. Но машин крайне мало таких с V6. Это уже больше прерогатива Audi A6, уже V-образные двигатели. Поэтому здесь они попадаются 1-2 там в объявлениях. Если вам попадется такой в хорошем состоянии и вы готовы его обслуживать, что касается цепей особенно, то, пожалуйста, вкладывайте те деньги, ездите на автомате. Опять же, если у вас 1500-2000 есть еще в запасе, помимо этого, покупайте, потому что автомат внимание потребует, когда неизвестно, но свет в конце тоннеля потухнет в любом плане, когда-то он потребует к себе внимания. Не буду заворачивать за второй круг. Если вы даже покупаете такой автомобиль, чтобы цеплять особ легкого и не совсем легкого поведения, но все равно думайте головой при покупке машины, потому что если вы купите 2.0 TFSI, так на удачу. Удача вам не улыбнется, ребята, и ударит по кошельку, по самому слабому месту. Спасибо большое за внимание, ставьте лайки, делайте репосты, смотрите предыдущие наши видео. Вага много на канале, все Audi 4 у нас есть, ниже B6 и B5 мы идем по нарастающей. Спасибо большое за внимание, счастливо!